Сегодня у нас тренировка по рукопашному бою. У нас есть инструктор разного профиля, есть инструктора по боксу, по микс файту, есть инструктора по непосредственно рукопашному бою по тайскому боксу. И мы стараемся давать определенные азы, которые могут быть применены в жизни. Ну нет, тут бить не убьешь, вряд ли. Левый, правый, удар в ногу. Пошел. Голову в корпус и ногой, Суть таких занять зводиться до того, щоб боєць міг стріляти в мішеню. Оскільки це не школа снайперів, де вимагається вибивати десятки там з відстані 300, 400-500 метрів, тут все зводиться до того, щоб людина розуміла, як себе в вогневому контакті. Тобто, що таке стріляти більш-менш точно по ймовірному противнику. Готовка. Готовка. Що не а от це не було, вот про стежка ви рукою. Результати, звісно ж, є. Тобто бійці вже ну, більше розуміються на цьому ж таке автоматі Калашникова, розуміють, як він себе поводить і використовують там певні його особливості. Це позитивно сказується на кучності і точності попадання. Каждому из вас будет выделен жгут классический резиновый. Кому-то из вас достанется жгут КЭТ, будете работать и тем, и другим. Сегодня ваша задача заключается в наложении в технике наложения двух жгутов. Готовы? Правая нога. До этого-то вы в линию должны бежать. Что вы начинаете гуськом друг за другом гнаться. Есть цикловое занятие, как правило, по ходу циклового занятия повторяются старые навыки, которые приобретались на предыдущих, нарабатываются следующие. Бойцы, которые посетили 6-7 занятий, уже вполне самостоятельно могут оказывать помощь как себе, так и окружающим.